что, работу сделали или там расстались?
Кто здесь есть? На морские прогулки, друзья. На морские прогулки приглашаем, скупаем в чистом море. На дайк, на парашют, на рыбалочку, на вип рыбалку, на которой на морскую лесу, на камбулу. Никто не поймает Аренда ничего, яхт. если мы поедем на рыбалку. Почему?
тогда объясни, что ты же разрешил, можно я поверю. Смотри, лебедям как лебеди.